вы, дети? Я не слышу! Всем привет! Сегодня я решила снять вечерний влог. Да. Разговаривать я, походу, не умею. Кстати, моему каналу уже больше 2 месяцев. И это очень круто. Я хочу продолжать вас радовать моими видео. Всегда. Но вы тоже про лайки не забывайте, потому что я снимаю, но не буду активом никакого. А я не знаю, может быть, вам не нравится то, что я снимаю, тогда пишите идею. Но я знаю, что вам нравятся влоги, которые выходят редко. Поэтому я решила сегодня снять влог. Сейчас мы пойдем на улицу. Надеюсь, папа еще не запушил костюм. Хочу на него посмотреть. Обожаю, когда ночью входит который, потому что так красиво. Сейчас обуваются. Смотрите, естественно. У меня вот такой сейчас look of the day. Look of the day. Вот такая вот футболочка, я думаю, вы ее видели из видео. И шорты. А кто не видел, значит, не смотрел на видео. Поэтому смотрите. Да, горит костюм. Так, тут розочки, которых не видно. И, смотрите, какашки пахнут. Коровьими. А что ты там жаришь? А? Шашлык? Это железки какие-то, что ли? Ого, зеленое пламя. Вот тут вот зеленое пламя. Ого. Зеленое пламя. И синее. Я первый раз вижу вживую зеленое пламя. Это не опасно так близко стоять? Я говорю, не опасно так близко стоять? Прям, смотри, оно синее прям. Прям. И розовое. Ого, фиолетовое. Прям синим, фиолетовым каким-то пламенем горит. Я снимаю. И тебе тоже. А почему она зеленым и фиолетовым каким-то пламенем горит? М? Это из-за того, что железо какое-то? Провода? Ой, господи. Как хрустит. Красиво. Ого, как красиво. Какашками какими-то пахнет. Кстати, вот тут вот уголь красный, а на камере он почему-то фиолетовый. И пламя зеленое, а на камере оно желтое до сих пор. А иногда оно хорошо передает, а иногда нет. Фу, прям под дымом стал я.
Прям горит все фиолетовым, каким-то оранжевым, синим, зеленым, бирюзовым пламенем. Ты что делаешь? Ай. Очень красиво. Прям вживую очень красиво. А камера не очень. Сейчас сфоткаю. Очень красиво. Так. Идем на камень, и ничего вам не видно будет. Потому что освещение. Идея. Сейчас. А ты сколько еще здесь будешь сидеть? Ладно, сейчас я. Так. Надо быстрее сходить. Короче, я сейчас возьму такой фонарик. Да, фонарик, который ночник. Правда, я туда планы пишу вместо ночника. Ну, так делаем все тихо. Мама с племянником спят. Все. Идем. Так. Чехол еще надо взять. Сейчас идем. Так, смотрим, вот он, ничего. Надеваем. Так. Секундочку. Сейчас идем. Возьму карандаш, брать не буду. Сейчас говорю руками. Карандаш я решила не брать, потому что я не хочу ничего писать. Сейчас вместо кроссовок одену джинсы, потому что полчаса сейчас я буду делать, как всегда. Это, если вы не поставили лайк, я буду так и делать, чтобы быстрее поставили лайк. Огонь просто шикарный. Сейчас мы пойдем на камень, который на нашей территории находится. И там полазим. Я ушла на камень. Я ушла, говорю, на камень. Огонь. Освещение. Которые, ну, хоть бы чуть-чуть освещу. Сейчас дойдем до камня. Как хорошо ночью снимать, то что никого тут нет, но плохо то, что освещения нет. Посмотрите, как красиво. Шикарно. Сейчас поставлю камеру. Я еще вспомнила, у меня же есть вот этот браслет, который с двумя точками. Короче, красный. Сейчас, может быть, за ним схожу. Да, за ним сходим все-таки и устроим тусу. Так, быстрее. Я вас оставлю на крыше. Аккуратно. Вон быстрее, потому что видно, что такая машина. Оставляю вас здесь. Я снова на камень упала. Ладно? Освещение, там свечка ходит. Сколько людей будет, будет. Ничего не будет. Я не ожидала, я думала, никого не будет, я нормально могу поснимать, и вау, как красиво. Сейчас я сниму сверху. Как вы смотрите? Ну, короче, типа того. Это мне не нужно. Сейчас я вас... Я хочу... Я сейчас туда не пошла. Если вы меня не услышали, то я сказала, я туда всегда не пошла. Там бык. Едем на краденом Порше, вернем попозже. Остановиться уже как-то сложно. Она со мной, она вроде не против. Я наркоман, она точно наркотик. Она красивая девочка, милая, но в голове просто сам. Я воспитатель, буду воспитывать, как захочу сам я, да. Я не занят, ты не свободна. Мы с ума вместе сошли. Маме и папе мне. Я все-таки рискну и пойду туда, где рядом корова и ребенок. Я все-таки решила туда пойти. Господи, страшно. Страшно.
Господи, сама своего же света испугалась. Господи. Короче, чем быстрее я залезу, тем быстрее мне не будет страшно. А может, никого там и нету. Я просто боюсь. Хотя кто-то там лежит, может быть, а может нет. Господи, мне страшно-то как. Вы просто не представляете, как мне страшно. Так, надо включить хотя бы. И мы танцуем низкий флекс. Она снова куда-то торопится, все и куда-то надо успеть. Но назад она уже не воротится, ведь уже запущена карусель. И зови кого хочешь, ведь крики о помощи не помогут тебе. И с самого утра до ночи мы с тобой танцуем низкий флекс. Танцуем низкий флекс, и мы танцуем низкий флекс. Танцуем низкий флекс, мы танцуем низкий флекс. Танцуем низкий флекс, мы танцуем низкий флекс. Танцуем низкий флекс. Я известен, я не бедный, трачу на тебя все деньги мимолетные. Ты хэппи, улетаем на планеты вместе. Забываюсь, увлекаюсь и так горю. Рядом с тобой плавлюсь, обнимая душу я твою. Забудь все свои чувства, убегай со мной. Побежим туда, где место на двоих. Найдем с тобой ее улыбку, море течет нам флекс. Она снова куда-то торопится, все и куда-то надо успеть. Но назад она уже не воротится, ведь уже запущена карусель. Зови кого хочешь, ведь крики о помощи не помогут тебе. Так. Вот это такая новая песня. Я тоже прям не люблю, когда. Не могу я без тебя, вспоминаю во снах. Помнишь мои губы, зай, по щеке течет слеза. Девочка теперь одна, девочка забытыка, такая красивая, такая любимая. Моя луна, нет, ты теперь, и мы оба забыты, Моя луна, нет, ты теперь, мне не лень думать о тебе, чтоб забыть. Курю каждый день. Улетай. Я так хочу забыть свой сон. Я вижу каждый день твои фото в Инстаграм. Ай-яй-яй-яй, улетай. На-на-на-на, я так хочу забыть свой сон. Я вижу каждый день твои фото в Инстаграм. Меня больше не любят, меня это так губит. Она с кем-то там танцует, может быть, и целует. Сижу дома, психую, смотрю тихо-тихо на луну. Дико-дико ревную, ты луна. Не могу я без тебя, вспоминаю во снах. Помнишь мои губы, зай, по щеке течет слеза. Девочка теперь одна, девочка забытыка, Не могу я без тебя, вспоминаю во снах. Помнишь мои губы, зай, по щеке течет слеза. Девочка теперь одна, девочка забытыка, Верю в твой Инстаграм, лишь бы ты была там одна. Вижу там чужие глаза, я не знаю, где. Так, я держусь, потому что мне уже страшно. Господи. Господи. Пап, ты закончил уже, что ли? Почти. А? Я домой. Зачем? Ладно, посижу пока. Ладно, я говорю, посижу пока. Ай, мокро. А нет, не мокро, а холодно. Костер уже закончился почти. И тусовка закончилась уже. Кстати, пап, я, короче, сегодня забыла вот этот вот светильник выключить. Она у меня, наверное, часов 5 или 4 горел. Слышь? Чего? Понятно. Видос. Да, вот этот фонарик забыла выключить сегодня. Я не слышу, что ты там говоришь. Не знаю. Не знаю. Я думала, он выключен, просто днем он не светит ярко. Это он ночью ярко светит. А днем светит. Я думаю, я его выключила, оказывается, я его не выключила. Потом стемнело, и я увидела, что я его не выключила. Сейчас буду монтировать обложку для нового видео про кошечек, которое уже вышло к тому моменту. Пока.